Добрый день. Двигатель в полной комплектации. Входит, значит, генератор, гидроусилитель, компрессор кондиционера, турбина, корзина с диском сцепления, все навесное, коллектора, подушки. Одна, вторая. Мотор в отличном состоянии. Из документов ГТДшка, государственная таможенная декларация, договор купли-продажи для ГАИ будет. Гарантийный период, тестовый период 2 недели. Моторы все тестированные, проверены. Мы находимся проезд Мирный, 12/1, Краснодар.